Как вы усилите после переезда в Киев Меджлис, чем будете заниматься? Я уже говорил где-то, что никто меня не лишал обязательства выполнять должность заместителя председателя Меджлиса. Это то, что нужно будет сделать. Мы с Рифат ага Чубаровым уже начали обсуждать определенные моменты. Я не уверен и могу четко сказать, что сразу какую-то системную работу наладить, наверное, вряд ли удастся, потому что объем работы уж очень большой, который нужно делать, и очень уж такой широкий спектр. Какие векторы самые главные на сегодняшний день? Для меня главные векторы, я их, в принципе, в начале нашего разговора обозначил. Это работа с Крымом. Это первое, что нужно делать. Я, если помните, избирался и возглавлял управление по информационной политике. То есть это не только работа с средствами массовой информации, это вообще работа как таковая, информационная, с Крымом, разговаривать и доносить, собирать информацию, анализировать и как-то ее представлять здесь. То есть выступать или не выступать, а наладить вот эту коммуникацию. Она существует, но она немножко, на мой взгляд, такая несистемная. То есть это нужно создать четкий устойчивый канал из Украины в Крым, из Крыма в Украину, использовать максимум возможных ресурсов, разные источники и так далее, и так далее. Многие этим занимаются, это есть и журналисты, правозащитники, органы власти и так далее. Я намерен, чтобы Меджлис занял свою особую, скажем, место особое, как это было ранее, вот в этих процессах. Нужно это восстановить. Каждый член Меджлиса, он имеет эту персональную коммуникацию, но моя задача, как я себе и представляю, это именно как коммуникация, как институция. То есть для меня это в первую очередь главное. То есть не персональная работа, а работа института и так далее. Конечно же, это работа здесь. Так уж оказалось, что я здесь, и нужно немножко наладить. Я уже немножко проинформирован о том, как здесь складываются отношения у нашего института, представительского, с крымскими татарами, которые проживают в Украине непосредственно, в зарубежье и так далее. Из-за войны, скажем так, наша диаспора в Европе, в Америке, да, в принципе, по всему миру она нарастила мышцы, скажем так, стало больше людей. Нужно разобраться с этим. У нас и раньше было нелегко в этом отношении, хотя Конгресс крымских татар существовал, но он в какой-то мере не обрел такую прагматическую функцию, то есть это очень серьезный символический был такой контент, но с прагматикой, с какой-то практической, ежедневной, грубо говоря, ежедневной такой постоянной работой были проблемы. Надо это исправлять, особенно в ситуации, когда доступность Крыма для нас, она достаточно ограничена, а здесь как раз открываются перспективы, и фронт работы стал гораздо шире. У нас сформировались новые диаспоры, в Ирландии, например, в Германии очень сильно усилилось, в принципе, по всей Европе фактически и так далее. Этим нужно заниматься. Вы правильно сказали, члены Меджлиса, которых вы назвали, каждый из них какую-то работу проводит. Нужно ее систематизировать, и не то, что без меня это не делалось, я просто хочу помочь в этом деле. То есть Рифату Чубарову действительно и самому Меджлису, моим коллегам, я думаю, не помешает моя помощь. Я сейчас нигде в иной деятельности не задействован и готов посвятить свое время на эту работу, и быть и в офисе, и выезжать, и так далее, и так далее. То есть абсолютно. То, что кто-то больше уделяет внимание партийной работе, это тоже правильно, потому что нужно работать в парламенте Украины, нужно работать в правительстве Украины, как это делает Рустем Умеров, как это делает Ахтем Чийгоз, другие мои коллеги, которые занимают позиции советников, консультативные какие-то места и так далее. И у нас здесь, я думаю, есть определенный потенциал среди активных крымских татар, по крайней мере в Киеве, с которым я хочу тоже найти контакт и наладить
отношения, определенные, конструктивные и которые будут на пользу, наверное, нашему народу. Главный принцип, который, наверное, я хочу отстоять, это, несмотря на межличностные какие-то, скажем так, особенности, кто-то кому-то нравится, не нравится, кто-то сомневается в чьей-то эффективности, мы можем об этом, в принципе, откровенно говорить. Мне важно, что есть институт, есть представительский орган, к нему должно быть уважение, и мы все должны, несмотря на разногласия, а это ничего нового в этом нету, с момента создания Меджлиса это всегда так было, несмотря на какие-то разногласия, разные точки зрения, уметь находить консенсус и действовать во благо того, чтобы данная институция в интересах крымско-татарского народа, а в нашей ситуации и в целом Украины, работала максимально эффективно в тех обстоятельствах и в тех возможностях, которые мы можем для Меджлиса и для тех общественных объединений, которые вокруг него, кто-то рядом, кто-то, может, немножко независимее работает, но чтобы это все в одну копилку, скажем так, работало. Вот это то, что я бы хотел, наверное, получить. А если это где-то есть, увидеть и помочь этому удержаться и состояться, укрепиться, скажем так. Нариманбей озвучил вам то, что крымские татары говорят между собой, Да, но давайте. лучше не озвучивают. На протяжении 10 лет состав Меджлиса не меняется по понятным причинам. Сегодня не переизбрание Верховной Рады Украины и президента показала и крымским татарам большой пример, почему не проходят выборы. Это понятная история, но Как вы считаете, когда произойдет коммуникация с обществом о сделанной работе членов Меджлиса и Меджлиса за эти 10 лет, какой она должна быть, как вы ее видите, эту коммуникацию и эту отчетность? Я сразу скажу, что против переизбрания или доизбрания у нас есть такая норма, ротация, да, части членов Меджлиса. Я выступал тоже категорически против, у меня были на то доводы. И, как вы правильно говорите, даже ситуация в государстве подтвердила выбор верный, как бы в сложившейся ситуации, что лучше не трогать, потому что в стремлении поменять одно мы бы вынимали одну из опор нашей институции, и это все могло привести к гораздо более худшим последствиям, чем те, возможно, какие-то негативные явления, которые мы имеем, не переизбирая данную институцию. Естественно, как будет возможность, я буду одним из первых, который скажет, все время настало, давайте. Надо поменяться, нужно измениться и так далее. И я готов лично, не могу за других прям говорить, готов услышать все те оценки, которые наше крымско-татарское общество будет, я думаю, будет или уже готово дать деятельности и Меджлиса в целом, и персонально каждому члену Меджлиса и так далее. Вопрос коммуникации, вы же понимаете, что полноценная она будет только тогда, когда Меджлис вернется в Крым. То есть это произойдет, и когда лицом к лицу представители народа и сам народ увидят друг друга. Вот тогда, может быть, эмоционально, может быть, горячо, и в плане эмоций позитивных и каких-то, может, негативных, я имею в виду оценок, критических оценок, это должно произойти, этого не нужно бояться, это просто ситуацию, которую мы должны будем пройти и сформировать новый состав и действовать дальше. Как это будет? Сложно, потому что вы знаете, что Меджлис наконец-то и Курултай Меджлис, они признаны государством как официальные представительные органы. Нужно работать, кстати, вот к этому моменту над остальным законодательным наполнением. Проекты были, возможно, они будут пересматриваться, возможно, будет в каком-то примерно этом виде продвигаться, но нужно это делать. Это тоже одна из важнейших задач, которую нужно продвигать. Я убежден, и моя позиция в этом не меняется, что Украина как государство будет только выигрывать, если она найдет в себе силы, понимание и силы помочь крымским татарам реализовать в том числе свои политические права.